Распаковка киндеровчик. А у нас на распаковке сегодня следующий киндер. В предыдущем видео был вот такой человечек. Не знаю, как он называется. Какой-то солдатик. Он стреляет этой синей штукой. И сейчас посмотрим, что же внутри этого яйца. Что, Варюша? Ты хочешь тоже киндер? Моя собака хочет тоже киндер. Нужно сделать собачьи киндеры. Это гениальная идея. Шоколадное яйцо. Прекрасное, вкусное шоколадное яйцо. С белым шоколадом внутри. И открываем, что же в этом яйце. Как вы думаете? Я даже не могу предположить. Ну, что-то похожее. Что-то похожее. Единорожка. Какая-то лошадка. Варя, смотри, какая-то лошадка здесь. Да. Летающая лошадка. Как эта лошадка называется? Если кто-то знает, пишите, пожалуйста, нам. Потому что я не знаю, что это за лошадка. Пони. Летающая пони. Крылья? О, боже, давай, залазь. С такими крылышками. Да. Мой солдат сядет на эту пони и полетит. И го-го. Неплохая игрушка. Мне нравится.